говорит, я снимаю. Интересно, чего уезжаю? Вопрос. Чего я уезжаю? Одна как пали, что там делать? Подвала нет. Просто коридор сделайте, сейчас просто лежачего человека будем вести. Хочется жить Не могу пережить это все, уже были 14 год поэтому до слез стоит. Послухайте меня хоть раз, будь ласка, хвилинку. Зараз ми очікуємо о 12-й годині відправлення поїзда на Ужгород. В першу чергу ми, ми ж з вами люди цивільні, а не якісь орки голимі, тому ми пропускаємо пасажирів з дітками, людей похилого віку, людей з інвалідністю, а потім сідаємо всі останні. Я вас прошу, не йдіть один у одного по головах, всі поїдуть. Комфорт, комфортных, нормальных умовах. Ну как-то страшно война вроде как. Не хочется же еще вроде как умирать. Правильно? 11 одиннадцатый где? Да. Шо? Шо? Людей не пускают сюда. Ее, Час, ну и оставим это домашняя собака. Понимаете? Да иди пусть в тамбур залезть, там бы будут стоять, что ж дорогу. Не а, шо. Да, там Берите, а вы куда едете? На дорогу. А, берите людей, вы что смеетесь? дайте это захватите. Давай, Камчик. А Давай. Так, стоп. Девочки. А

<решки> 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 Лучше в потому что там есть где остановиться. Ну, допустим, комната дочка матери, хоть и платная, но зато можно и помыться. И без... Оливка. Русская <решки> – А как вам удалось выехать? – Через лес. – Пешком? – Пешком. Потом дети в квартиру забрали. Домоклубанка стоит. Там ни гуманитарной помощи, ничего нет. Люди голодают. Ни лекарств, ничего нет.

Видно, тетя, тетя с ума сойдет. Вы прыгаете, тетя с ума сойдет. вообще так. Тетя, тетя привыкла. У тети тетя тоже трое. Голова ходит. Ходит по головам, что то мне не владеет этим. Немножко так что-то пытается. Что для сердца. Для женщин. <связано> Сказка о прекрасных <связано> принцах. Смелые ковбои. Прекрасный герцог, если ты... Ну, это так, чтобы отвлечься. Хочешь, конечно, сиди, а Дается? Нет, очень трудно. Я, я раньше до войны очень любила, глотала их. А теперь не очень-то перебивается. Карматурск. Не знаю, очень страшно, особенно последнее, когда я тоже 8 числа собиралась, только вот не поехала, задержалась, думала вечером пойду там сыновать, мама, подожди, не успеваешь, еще немножко, я тоже там лежала среди тех, поэтому я даже не могу, это страшно. О чем говорить? Сердце кровью обливается, как страшно. Спітить хочемо, потрібно так що. Ну так. Да? Надіялися на краще. Наділися, що буде війни. Ні, ну, він що, зовсім дурак, да? так? Взять... 21 -е століття почати війну зі зброєю. Ну, це, це, це... незрозуміло. Да. Ну, Ми знаходились так близько до кордону, і розуміли, що може. Бо 5 утра, 24-го, чоловік дзвонив і сказав, що тут вже повно військ, звірвані мости. Я вже не вийду ніяк. З цього зрозуміло, що це дуже небезпечно, що це найскоро закінчиться. Він бачив, скільки техніки йде на Харків. Як трішки стало легше відбивати від Харкова, тоді ми зрозуміли, що наші сили великі і ми переможемо. Домагав Росії, в Росії працював трошки, допомагав їм. А як прийшли з наших сказати, як людей, ніхто не повірив ніколи. Якщо б на нас напали араби, якісь там турки, ще. Да, а вони нам допомагають. Це, от представте, яка зараз ситуація, що люди не вірять брати, одразу нам допомагали, розгружили, а тепер добивають. І ніхто не вірив, в мене рідні є родичів. Говорит, они не верят. Это все делает, говорит, Украина. Если третий поезд, а. знаете, собирается, собирается. А ну-ка сложи, Богдана. В следующий раз. Так, да, пусть сложи. А так как вы зеленый, пусть сложите. Ну, не, пусть, пусть как получается. пусть как получается. Да. Пока что еще не собрал. Это кажется. Это... Я военную заходу. Ты хочешь? Я, хочу, чтобы... Я пью, не могу... можно Да. Давай, давай. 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 Давай, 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 Очень хочется, конечно, уезжать никуда. Это, это страшно, понимаете? Когда вроде бы мирное небо, ну, ты понимаешь, что в любую секунду может у тебя обрушиться. Ветки. Зеленскому привет, можно передать? Давай, еще... Чтобы побыстрее, она закончилась. Валь, так знаешь, Валечка, так больно было уходить с ним. А у меня другого выхода не было. У меня не было другого выхода. Я поймала Путина на брехне в мае месяце 2014 года. И вот с этих пор этот политик для меня умер. Есть существо. Он не существует. А так я вообще-то, ну как... Как политика, лидера я восхищалась и, может быть, так же, же сказать. Я не могла предположить, что он вот это опять организует. А брехня пошла в том, что да не было там среди дончан людей, которые бы вот это все затеяли. Естественно, вошли российские войска. И вместе, конечно, с Гопотой Донецкой. Вот они. И творили чудеса. Много не давай ей. А ну дай салфетки, дай салфетки. Да. Сейчас, Солечка, подожди, подожди, подожди. Подожди, все. Куда ты? Дай ты запихаешься? Ой, мы из Константиновского района. Сегодня мы на поле. Не быстро. Вот оттуда Продеваем. мы едем. Короче, он стоит наверху. А И а что, люди, едем, а ночь сегодня пережили а очень страшную. Обстрелы сумасшедшие а были. Очень или а работа Еле работает. до утра дожили. Думала, что вообще... Не мы, сейчас, мы. У нас же ракета ж, залетела ж, к нам на село. Вот. Вся человек погибло. Сейчас обстрелы очень часто у нас. Ну, с ракетами, так, с ракеты. Вы А боялись, втекали, скажи, как. У нас опрос идет, у Вот мамочка наша. Мені снимать не надо. Снимать не надо. Ну просто делаємо разговариваю. Кажу, вивожу свіст кар. Тому що сім'я вже виїхала. А я поки пристроїла у добрі руки собаку. а тепер вивожу кішку. Все, кто знакомый с моей муской, все рады брали и кошенят. Видите, она дама у нас, воспитанная, не балована, чистюха. Спасибо, еще она мышей ловит. Давно хотел посмотреть эти места. В свое время когда-то работал в экскурсбюро, но не довелось мне побывать. Вот. Ну а теперь, вот, как э, представился вот такой случай ну, побывать и в этих местах, ну и посмотреть, как люди живут, в какой природе живут, все мне это интересно. Получается маленькое путешествие. Когда они, конечно, мы не думали, все, когда подтянули эти танки к границе России, меня, меня спрашивали, как ты думаешь, будет война? Да ну что, Россия, разве может позволить такое себе? Ну, пожалуйста. Россия вся целая, Украина. Украины нет. Кто да, такой Путин? Оно! Она же высоко. надо обязательно. To, мамка, там мамка забудеть. Лесічка. Девочка моя, та виходить. Виходь, ніхто не забере, не переживай. Туди стрес, такі стрес людей, скільки скільки всього. Вона прямо бере. Оце мамка. Оце мамка. Пошли О, І вони стутянуться. І п'ємо. А чтобы там белый, белый, так и не до, я прямо. Я могу, я корову. Маленькая коровка. Ну, заборотник. Да, наверное, да. Я бы на месте президента не договаривался ни о чем с ним, с этим козлом и отстаивал военным путем все, конечно, но я думаю, президент будет полнее, чем многие из нас, поэтому решит так, как он решит. Ну, для меня это, ну, для меня они были раньше братьями россияне, теперь все уже, ну, честно, искренне ненавижу их всех там, что они там кричат, что э, мы выходили, ну... В это вообще не верится. Хотели они, не хотели, я не знаю. Судя по тому, как наши ребята выходили и танки останавливали своими телами, а эти ублюдки <сёк>, убегают там от одного ОМОНовца. Ну, у меня вот только отвращение к ним, серьезно. И, в принципе, буду ждать четвертую волну и пойду воевать за нашу армию. А что делать? Зарегистрировать его на Франковске и пойду воевать за нашу армию. Сейчас Украина стремится вперед. Я считаю, что это круто, когда она стремится э, в Европу. Это очень классно. Это, ну, я этого хочу. Ну, я хочу, чтобы Украина сотрудничала с Европой, чтобы она была в Европе. Это очень круто. Это развитие. Потому что когда, э, когда заморозился конфликт в 2014 году, ну Война вот эта, она там только на экранах продолжалась. А, у меня тоже были родственники из Донецка, и они говорили, что, в принципе, никто там не обстреливает. И кто бы там что не говорил, что украинская армия Донецка не обстреливала, она Донецк вообще не обстреливала. Где-то на экранах война ведется, но ну, так это война. Это обычная война, холодная война. Что ты тут сделаешь? Защищаться надо всегда, особенно на своей границе. Донецк, Луганск должен вернуться в Украину. Никаких вообще вот, вот этих вот, типа там это... Это не земля, это когда это была земля России? Это никогда не было. Даже если историю поднять, почитать, там, 1400 каких-то. Это Киевская Русь была. Киевская Русь. Я этим интересовался. Это никогда не было земля России, чтобы они там не раскладывали. Все под делом. Все, поехали, да? Ну не, не понял. Проверить. Нет, нет. Хоть проверяй, хоть не проверяй. А все Сыра нет. Сыра нет. Покажи фото, Саш. Ремонт и восстановление не подлежит. Это у нас? Это у нас. у нас вообще нет. У нас вообще это вот 15 нет. минут, а вот еще это рядом с нами. Сидели обстрелы по нас, и по нас, по нас, и по нас. Сидели и ждали, ну, хоть пять минут, чтоб выскочить с подъезда. Выскочили, ну, там, две минуты до машины добежать. И мы уехали, а нам звонят, что мост взорвали. Я вообще, как мы уехали, я не знаю. Горожей а нет, у сараев нет, ну, ничего нет, поле. Я не выезжала, дети в Польше, я не выезжала, думала, свиньи у меня. Думаю, ну хоть свинью, может, зарежут, это, ну жалко. А утром вышли, ни сараев с зерном, ни свиней. Десять собачек у меня было с той войны еще приютило. Ни собачек нету, ни кошечек, ничего нигде, и я ничего не пойму. Огород, весь сарай все горит. Ну, быстренько выхватили машину и уехали. Что были в подвале, то мы уехали, ничего не успели, не ни собрать, ничего так вот. Нет, ни ручки, одну... ни чашки, ни миски, ничего Одну ничего. машину только, и то. Если бы еще на день оставил, ее б тоже не было. Хорошо. Не знаю, в Артемовске бросил вот здесь полкома, будет стоять, не будет. Так Когда вернемся. Так к чему возвращаться? Квартиры нету, ничего нету, вообще не к чему. Ни к чему.

говорить. Да. Выражаю большую благодарность всем волонтерам, которые помогали нам. Мы ехали в эвакуационном поезде Славянск. О, Славянск. Ужгород. Ужгород, Славянск, Ужгород. И очень-очень внимательно относились к нам. И очень хорошо, и волонтеры, и, и кашку утром, и, и печенье, и водичку. И вот у нас очень-очень хорошие проводники были. Вот, вот сейчас я, она отдыхает, а надо бы мне узнать ее фамилию. Как зовут? Я не знаю. Спокойно. Спокойно. Можно узнать? Девушка, скажите, пожалуйста, как вас зовут для прессы? для прессы и в общем мы очень очень довольны всем и очень хорошо было и купе и замечательно и всех людей устраивали и помогают и деткам и мамам и стареньким всем женщинам ну, в общем замечательно как зовут вас Виталия, а фамилия. Как? Ажил. Виталия, Ажил. Ажил. жив. А, пожил пожил Виталия, пожив. Вот это наш проводник. Спасибо большое. Спасибо большое всем. Им очень-очень большое спасибо. Еще зарастут заменяемость. по поводу на такой устройстве? Почти